Притащили мне вот такую штуку. Фарисин. Агри. Ну, это погрузчик какой-то. Итальянский. Короче, не включалось здесь. Не включался процессор. У нас сейчас сделали. Все включается. Релюшечка щелкает. Все по делу. Светодиод горит. Короче, такой интересный такой блок. Ну, итальянцы, блин, зараза. Толком делать ни хрена не умеют. Ну, в принципе, ничего лишнего. Нормально все.